Всем привет! Это снова я. В сегодняшнем видео у нас, друзья, речь пойдет о стуке, который у меня появился в задней правой части автомобиля. Именно сразу скажу, стук не в подвеске, с подвеской все отлично у меня, а именно что-то стучало сзади справа в салоне. Этот стук у меня, друзья, появился еще с осени прошлого года. Там у меня похожее видео на канале есть, я снимал там летом. Кому будет интересно, ссылка будет внизу в описании, можете по ней перейти и это видео посмотреть. Но я проделал то же самое, что делал и в прошлый раз, мне это не помогло. И этот стук меня уже заколебал до такой степени, даже когда я был у дилера на ТО, я приехал туда, рассказал по эту проблему, там мне пересмотрели подвеску, сказали, с подвеской у вас сзади все отлично. Я понимал, что это не в подвеске. Думаю, ладно, буду сам разбираться, потому что в дилерском центре работают такие люди, как и мы. Думаю, чем я хуже их, буду сам искать эту проблему. Ну и знаете так, то времени не было, то я немножко подзабивал на этот стук. Думаю, ладно, потом когда-нибудь, возможно, либо он сам уйдет, как говорят, что любой стук вылазит наружу, либо он еще больше мне проявится, и я найду, в чем проблема. Повторюсь, долго я искал, не мог найти. Я хотел сразу это видео заснять, показать, что у меня стучит, но думаю, смысла вам показывать, потому что решение данной проблемы я не знаю, как это решить, и от того, что я вам покажу, что у меня что-то ляпает, там, ну ляпает, да и ляпает, и на этом все. Возможно, может быть, вы мне подсказали бы, там, мои подписчики, мои зрители, ну, я решил, повторюсь, не снимать это видео, думаю, когда найду, в чем проблема, потом сниму это видео. Сейчас, друзья, мы с вами перейдем в салон автомобиля, я расскажу, покажу, все, короче, на пальцах вам объясню. Возможно, это видео кому-то и поможет, потому что я считаю, не нужно снимать только про хорошие стороны автомобиля, там вот такой у меня автомобиль хороший, у меня такой там расход топлива, там мотор масло не берет, там блестит, горит и все, и на этом все красота. Я более чем уверен, что нету ни одного идеального автомобиля. В любом автомобиле что-нибудь да негативное есть. Ну, в данном случае не такой там же такая большая проблема, из-за которой нужно браться там за голову, да, там кричать ай-яй, беда, печаль, звонить во все колокола. Ну, все-таки она имела место быть. Ну, я ее решил. Сейчас, опять же, вам покажу, в чем была проблема и как я ее решил. Пока, друзья, на паузе, сложу штатив и перейдем с вами в салон автомобиля. Все, ребят, мы в салоне, как видим. Короче, стук у меня, друзья, был вот здесь. Где-то, ну, вот именно здесь, сразу я не знал, что это здесь стучит. В этом районе. Короче, я уже пошел по пути наименьшего сопротивления. Выложил все из багажника. Покатался вокруг гаражей. У нас тут такая неахтецкая дорога. Что-то ляпает, стучит там. Ну, то ли, знаете, стук не такой, что металл по металлу. Что-то металл по пластмассе, либо пластмасса по пластмассе. Бог его знает. Ну, не сверчки именно там что-то не скрипело, а что-то стучало вот именно. Потом я снял полку. Эту шторку. Без нее поехал, стучит. Я открыл крышку багажника, без нее катался, стучит. Короче, пошел я глубже. Я снял эту обшивку. Проехался, стучит. Разобрал правую сторону полностью багажника. Проехался, стучит. Блин, думаю, капец. Намотал я, ребят, вот сюда изоленты. Думал, замок не закрывается полностью. Там что-то болтается, возможно, замок хер его знает. Сюда намотал, блин, черное, синее не было. Как бы получилось не по фэншую. Ну ладно, думаю, пускай будет черное. Намотал сюда черную изоленту. Закрыл спинку, стучит, проехался. Думаю, елки-палки, ну что стучит-то? Я уже понять не мог, что стучит. Там мне ребята на форуме советовали снять обшивку сидухи полностью. Возможно, говорит, стучит у тебя здесь вот механизм ремня безопасности, вот этого среднего ремешка, да. Возможно, он там стучит, говорят, там с ним там бывает проблемы. Ну, думаю, не, пока разбирать, думаю, спинку не буду я. Попробую найти, возможно, в чем-то другом будет проблема. Я, честно говоря, уже не знал. Забил, короче, болт, думаю, хрен с ним. Все, стучит, думаю, пускай стучит. Буквально на днях я, короче, в машине убирал, тут пылесосил все. И сидуху, короче, получается, я закрыл, ну, как бы ее не защелкнул. Так получилось, ну, не знаю, так чисто машинально, бог его, короче, закрыл я. И поехал домой. У нас тоже во дворе такая плохенькая дорога, короче, к дому подъезжаю, притормозил, сидуха бабах сама, короче, по инерции сложилась. Думаю, ну ладно, хрен с ним, сложилось. Короче, я домой зашел, дома побыл, потом нужно было мне опять ехать в гараж. Сидуху я эту не сложил, ну, короче, не закрыл я ее.
Еду к гаражу и понимаю, что стука нет. Как говорят, не зря там говорят, что довольно-таки быстро привыкаешь к хорошему. Я понял, стука нет никакого абсолютно при сложной сидухе. Я приехал в гараж, сидушку сложил, то есть закрыл ее. Вокруг гаражей проехался, стучит. Я сидуху обратно отлаживаю, катаюсь вокруг гаражей, не стучит. Я понял, что вся проблема где-то в сидушке. Ну, я понимал, что это будет не механизм вот этого ремня безопасности. Короче, что я сделал? И то это получилось так, что мне там зашел, повторюсь, на форум про Hyundai. И, короче, проблема, друзья, была в чем? Я мотал вот сюда изоленту, да, на этот крюк. А там парень в Hyundai мотал изоленту здесь сбоку. Как видел у меня, опять, блин, черная, не синяя, нет у меня синей, как бы надо купить все-таки, наверное, быстрее бы то все у меня, как говорится, починилось бы. Короче, намотал я сюда вот изоленту, ребят, закрываю сидуху, все, стук полностью ушел. Хотя у меня сидушка, она мне не болталась, я ее шатал и вот так шатал, туда-сюда, вперед, назад, не болталась. Там ребята, которые советовали сюда ставить там какие-то проставочные шайбы в этот механизм, где крепится сидуха. Короче, я это как бы пока до этого мне не дошло, руки не дошли, ход не дошел, короче, я это не делал. Так вот, ребят, если вдруг вот такая проблема будет, повторюсь, вот решение проблемы. Я не знаю, из-за чего это происходит, но вот именно сбоку намотал изоленту, и все, друзья, стук у меня полностью, ребят, ушел. Стука у меня, ребят, сейчас нету. Так что такое видео, возможно, кому-то поможет, будет полезно, Бог его знает. Все, ребят, спасибо всем за просмотр, пишите комментарии, что вы по этому поводу думаете. Всем пока-пока-пока.